от люфта направляющих пальцев в скобе. Что я хочу сделать? Я нанесу сейчас сюда толстым слоем краску, несу ее в духовку и запеку при температуре 150 градусов. Смазка от ВМП Авто. Советую, ребята, крутая штука. Так, закидываем. Так. Вставляем 150. Вытащил их из духовки. Час они у меня там жарились. Вообще запеклась идеально. Думаю, что они будут ходить очень долго. Смазка не слезет. И, соответственно, не будут греметь.